Привет, меня зовут Александр Минаков. Я продаю квартиры на Петроградской стороне. И сегодня хочу вам показать потрясающий экземпляр. Это мансарда в доме архитектора Лидваля на улице профессора Попова. Здесь прекрасно почти все. Во-первых, это последний этаж, то есть над вами нет соседей. Вы никого не будете слышать, но над вами зато есть чердак. Здесь волшебный совершенно камин. Он современный, но подсоединен к историческому дымоходу. Кстати, на последнем этаже камины иметь разрешается. Посмотрим на вид. Здесь у нас даже кусочек малой нефти просматривается. Вот там вдалеке у нас Лахта-центр. Гостиная большая, тут вот Александр Сергеевич Пушкин есть. На кухне все необходимое, а вот здесь я хочу ваше внимание обратить. Это винный шкаф. Вернее сказать, винный склад, наверное, даже. Знаете, что это такое? Это ледник. До революции в таких уголках хранили продукты. То есть вот здесь были перегородки, он был обособлен от кухни, там было окошко небольшое. И холодильников-то не было, поэтому туда клали лед, на нем хранили продукты. Ну а зимой там за счет естественного холода температура поддерживалась достаточно низкая. Пойдемте дальше. Здесь замечательно то, что разделены полностью приватная зона и общественная. То есть вот справа у нас гостиная. Здесь мы проходим, у нас просто целых 2 санузла. И более того, здесь есть еще и постирочная. Представляете, ваша сушилка не будет, наконец, в кои-то веки стоять посреди комнаты, а будет аккуратно убрана вместе с бельем. Вот, а по правую руку сейчас от меня находится 3 спальни. Хозяйская. Ну, вот здесь вид уже более индустриальный. Однако, обратите внимание вот на эту прекрасную деталь. Здесь такие подставки для цветов. То есть в горшках выставляются цветы летом. И потом их стебли вот по этим перекладинам вьются, украшая вашу мансарду снаружи. Потому что дом должен быть прекрасен не только снаружи, не только изнутри, но и снаружи. Очень много книжных шкафов. А это детская. Вот такая детская у нас. Паркет везде дубовый. Новый, практически без износа. Теплые полы там, где они должны быть. Пойдемте дальше. Здесь за зеркалом спрятана гардеробная. Ну, такая достаточно вместительная, в принципе, для нескольких человек. И, наконец, третья комната. Она может быть как спальня. Сейчас это скорее кабинет. Квартиру можем, ну, я вам сейчас дистанционно ее уже показал. Как вы знаете, сейчас можно и сделку провести практически дистанционно. Поэтому пишите мне, задавайте вопросы. С удовольствием вам все расскажу про это жилище. Да, площадь 107 метров, а цена 17,5 миллионов рублей. Для квартиры с ремонтом, прямо в самом центре Петроградки. Мне кажется, это неплохо.